Мы в тайге шагали дали, что не очень-то и дойдешь. В засаде годами ждали, невзирая на снег и дождь. Мы в воде ледяной не тонем, и в огне мы почти не горим. Мы охотники за сморчками, грибом в мире номер один. А если честно, ребята, просто шутка такая, но на самом деле гриб на втором месте по вкусовым качествам, а после трюфеля. Как показатель качества этого гриба, это наличие его в меню всех уважающих себя ресторанов. Это же бомбический гриб, ребята, попробуйте. На самом деле это сказка.